почти не видны, сквозь тучи не видно звезд. Дым лезет в глаза под звон струны. Завтра будет дождь. Привал в объятиях скал, бивак на зеленом ковре согреет душу теплом костра и дружбы бродяжьих сердец. А утром опять эшелон рюкзаков уйдет по росе к облакам. Навстречу судьбе цепочка следов потянется к новым